Так, представим, что это боковая стенка у нас. Вот это. Нам нужно высчитать угол наклона задней стенки. Сначала определяемся с высотой экрана, с перемычкой. Вот здесь имеется в виду, на какой высоте у вас будет перемычка. Вот здесь. У меня, например, будет на 50 сантиметров, она будет закрываться. Вот, например, берем на этом примере. Берем 50 сантиметров на боковой стенке. Ставим черточку. Сначала раскладываем кирпичи, чтобы вам было удобно. Но я их выложил так, их надо выкладывать со связкой. Я просто объясняю принцип. Так, берем 50 сантиметров. Это у вас начинается перемычка. Здесь у вас будет перемычка. Так, потом берем от этой перемычки от 5 до 10 сантиметров вверх. В нашем случае у нас получается 6 сантиметров. Но лучше брать 10. Так, 6 сантиметров. Получается верхний край. Вот. Чтобы зуб заканчивался выше перемычки. Чтобы он не был на уровне перемычки. Потом берем от задней стенки, от ровной части, 25 сантиметров. Почему 25 сантиметров? Сейчас объясню. 25 сантиметров. Это длина одного кирпича. Чуть позже объясню, почему 25. Так, потом берем от нижней точки, где заканчивается прямая часть. В моем случае там будет один кирпич выложен прямо, а потом уже пойдет наклон. Вот, видно. Один кирпич прямо, и потом идет наклон. Вот, берем, ну, например, у нас здесь еще один кирпич есть. Вот здесь заканчивается, и берем отсюда, прямо от угла, от стенки. Взяли здесь 25 сантиметров и чертим линию. Все, ничего сложного. Выпиливаем, нумеруем. 1, 2, 3. И все готово. Также можно сделать и следующую стенку. Вот. Так, пронумеровали, отпилили. Теперь объясню, почему 25 сантиметров. Потому что после того, как выложатся боковые стенки, выложится задняя стенка, она уже у нас будет выкладываться вот так. Вот, вот так. Сейчас, секунду. Вот так. 25 сантиметров это для того, чтобы один кирпич стал вот здесь до стены тычком. Вот в таком виде. Вот для этого это нужно. Можно взять и меньше, и чуть больше, но не перегибать с наклоном, так как будет плохо вытягивать. Вот и все. Выкладывайте тычком, а дальше уже объясню. После того, как выложу заднюю стенку, я вам объясню, как дальше. Будет еще одно видео. Вот так вот. Так что ничего сложного в этом нет. Я помню, как-то обращался к печнику. Хотел научиться строить камин. Ну, был молодой. Так он мне отказал. Сказал, типа, это секрет. Вот никакого секрета в этом нету. Топка выкладывается на специальный огнеупорный клей. Также и низ топки. А этот на обычный раствор, на цементный. Вот так вот.